В общем, выбрался в лес. Хочу рассказать вам в этом видео, как развести костер в лесу после дождя, не имея при этом бумаги, в общем. Вот мы выбрались вот на такое место. Вот такое озерцо. Расскажу вам в этом видео, почему не было видео, как мы с Лехой пошли в лес. Не было его, потому что всю эту неделю лили дожди, сейчас весь лес мокрый. И в этом видео скажу вам, как в таком мокром лесу развести костер без бумаги. Для этого нам понадобится вот такой хворост, вот, да, тоненькие ветки сухие, и вот чуть потолще. И нужна вот такая вот береза, да, или вот так. Нужно снять с нее кору. Вот таким вот образом прорезаем. Такая вот береста. Даже если она мокрая, она все равно отлично горит. Вот такого довольно, ну, хватит, чтобы развести небольшой костер. Вот, да, разводить мы будем вот здесь. Так, аккуратно складываем, берем вот наш заранее заготовленный сухие тонкие ветки и начинаем, собственно, раскладывать. И поджигаем. То есть она моментально загорается. И горит. Комаров, конечно, немерено после дождя в лесу, поэтому, собственно говоря, я и в маске. Костер готов. 10 лайков на этом видео. Следующее видео. Спасибо за просмотр. Всем пока. Подписывайтесь.